Он православный. А куда я попал? Попал ты приехал. Приехал, я выехал с Киева. приехал О, дорогой. Это у нас такой приоритет Это велосипед 1900 года. НСУ. На этом велосипеде ездил немец почтальон. На нем даже есть номер. Обратите внимание. Вот сзади. Умань. Умань. 215 -й, 41 -й год. На нем были сумки. Человек возил письма и все остальное родная красочка, везде стоят масленки. Это НСУ, это немецкая австрийская фирма, потом эта фирма перешла Ауди, концерны соединились. Вот на данный момент мы сейчас подкачаем колесик. Так как интересно было сделанные стояли на них такие колпачки, чтобы не потерялись, они были на цепочках. Вот. Вот такая, видите, да? Цепочки. Вот, вот у нас насос. Насосы тоже у них были интересные. Насос оригинальный. Интересно, так легким движением вот у них трубка, С легким движением руки поворачивается. И еще такая даже лапка есть для ноги. Вот получается, скручиваем. Вот здесь тоже. И вот он, он качался, получается, интересно, Именно вот так. Поворачивалось, здесь ногой ставится, и накачивалось. Родной насос. Да, родной насос. 1900 год. Сколько это ему лет? 130. 130 лет на ну, Что, и Да, это с 1900 года. Все родное, краска, каждый подшипничек родной, цепь родная, все проштампованное, МСУ. Сиденье интересное тоже. Здесь болт натягивается, жесткость меняется. Вот. У нас родной НСУшный кабура. Проштампованы все педали НСУ. А вот еще карбит расскажу за карбид, Фонарь. Это был карбитный фонарь. У него засыпался вот сюда в контейнер, засыпался карбит, вода, открывался, зажигался вот фитиль, линза стоит, уже хрустальная. По бокам типа камни Сваровского. Зажигался, регулировался, больше меньше. Еще стоят амортизаторы. Когда по яме едешь, вот это фирменный знак МСУ был. Стояночный тормоз. это Когда... Этой фирмы нет уже, да? Когда стоишь, да, ты типа, ногами. Везде масленки стоят, даже на каретке. Смазывалось, смазывалось маслом. Вот. Ну вот такой у нас история. Покатаемся и будем ехать обратно на куреневку.